Послание дня от мастерской счастья Анны и Юлии на сегодняшний день. Только усмирив тревогу и волнение, отбросив все свои сомнения и неуверенность, ты сможешь увидеть твердые берега и достичь желаемого. Не разрешай настроению и эмоциям управлять тобой. О чем для вас это послание? Волнуетесь ли вы и испытываете ли тревогу в том, что вы хотите реализовать? И как вам побороть в себе эти чувства? Верьте в себя, верьте в свой потенциал и в то, что если желание возникает у вас в сердце или голове, значит у вас есть силы на его реализацию.